Доброе утро. И мы продолжаем хорошие новости в прямом эфире из города Днепр, Евангельская церковь Благодать. И трансляцию мы ведем без рекламы, поэтому надеемся на вашу поддержку канала. А как можно поддержать нас? Это лайк, это подписка, это комментарий, это молитвенная нужда. Или станьте нашими партнерами. А еще лучше, если вы поддержите нас материально. У нас есть карточки нашей церкви. 5, 10, 15 или даже 50 гривен, кто может, для распространения Евангелия. Рад, что уже присоединяется к нашему эфиру. Трансляцию мы ведем на канале YouTube и на страничке Facebook. Кому как удобно. Итак, поприветствую на канале YouTube и кого могу увидеть на страничке Facebook. Кристина Тишевская, доброе утро. Влада Колосавцева, выздоравливайте. Сергей Острижный, Олег Волошин, всем гарного ранку. Первый, как всегда, у нас Владимир просыпается. Доброе утро, Церковь Божья, доброе утро, верующие люди. Винков Саша, доброе утро, Саша. Людмила Локоть, Александр Соломаха, Геннадий Белиба, Константин Кособоков, Кирилл Ануфриенко, э, кто-то из России, слава Богу, МР-40, тоже есть верующие люди. Павел Стефанов, Татьяна Крутенко, Олег Демиденко, есть еще... У нас так, Александр Завгородний, Южная Корея, Наталья Медведева, доброго ранку, шановни. Сергей Алексеенко, доброе утро. Олег Борисенко, Виктор Барский, Михаил Бондаренко. Э -э, вижу еще кого. Так, может кого-то пропускать. Сергей Кураш, он всегда слушает. Андрей Головатюк, Евгений Шпилевой, Андрей Медведев, Людмила Чумак, Елена Демидова, Люда Шувалова. И слава Богу присоединяется. У нас 30 человек. Итак, мы обращаемся к Божьему Слову и вместе молимся. У нас отбой воздушной тревоги уже под утро летят шахеды, ракеты. Слава Богу за наших воинов. Стоим и молимся за них. Лена Демиденко, доброе утро, Германия Евгений Бурлаков. У нас есть план, замечательное чтение Библии. Мы к нему обращаемся каждое утро. Каждое утро. Итак, у нас книга Деяний. Еще присоединяются. Извините, кого не могу поприветствовать. Вот Сергей Иванович, доброе утро еще. Лидия Шкуренко, Марина Медведева. Итак, Деяния. Деяния святых апостолов. 21 и 22 глава этой книги Нового Завета. Еще называют это пятым Евангелием. Итак, 21 глава Евангелия, евангелизация мира, распространение радостной Благой Вести продолжается. Божье обетование, данное апостолам в первой книге, в первой главе, Деяния 1.8. И вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой, и будете мне свидетелями Продолжает действовать. Дух Святой действует в сердцах верующих людей. Благодаря Духу Святому мы сегодня получили это спасение. И в этой главе завершается третий миссионерский путь святого апостола Павла. Он отправляется в Иерусалим. Отправляется в Иерусалим для поддержки верующих, для поддержки словом и материальными средствами. Христиане в Греции и в Азии собрали пожертвования, надо помочь верующим в Иерусалиме. Вот как и сегодня. Я знаю, что христиане по всему миру собирают материальные средства, не просто своим словом, хорошо, когда звучит Слово Божье, но когда еще материальные, материальная поддержка. И они поддерживают, поддерживают Украину в это тяжелое, нелегкое военное время. Я знаю, есть поддержка. Соединенные Штаты Америки поддерживают христиане поддерживают нас европейские христиане, поддерживают нас Корея, наверное. Сейчас не знаю, но поддержка идет. Вот то же самое сделал апостол Павел. И перед тем, как он отправился в Иерусалим, верующие братья, под четвертый стих, ученики по внушению Духа Святого, говорят Павлу, чтобы он не ходил в Иерусалим. Дух Святой, не ходи, Павел, туда идти нельзя. Почему нельзя? И вот еще пророк Ахав говорит образом, взял пояс Павлов, связал себе руки и ноги, сказал, так говорит Дух Святой, мужа, чей этот пояс так свяжут в Иерусалиме. Иудеи и предадут в руки язычников. Павел, сто процентов, если ты поедешь или пойдешь в Иерусалим, будет беда. С тобой случится беда. Это не приглашение на молитвенный завтрак в Соединенные Штаты Америки. Это совершенно другое. Но Павел знал. Он знал, куда он идет. Замечательные слова апостола Павла. Для меня жизнь Христос, а смерть приобретение. И характеристика настоящего миссионера. Но Павел 13 стих сказал, что вы делаете, что плачете и сокрушаете сердце мое. Я не только хочу быть узником, но готов умереть в Иерусалиме за имя Господа Иисуса Христа. Вот исповедание. Он знал, в кого он уверовал. Он знал и верил в прощение грехов. У него была уверенность, что после смерти он будет с Господом на небесах. И, конечно же, в этой главе арест и тюрьма для святого апостола Павла. Но узы ничего не значат. И в этой тюрьме есть еще шанс засвидетельствовать радостную благую весть о смерти и воскресения нашего Господа Иисуса Христа. Потому что это то Евангелие, единственная радостная благовесть, которая может и меняет сердца людей. Как она изменила сердце апостола Павла, как она изменила наши сердца, так и Дух Святой сегодня продолжает действовать. А это смерть и воскресение нашего Господа Иисуса Христа. И всякий человек, который принимает эту радостную благую весть, независимо в какой среде Он живет, в каком городе, в какой стране малый, великий, старец, какой национальности он получает дар. Вечную жизнь с Богом на небесах и уверенность, что Бог пребывает вместе с ними. И 22 глава речь святого апостола Павла уже перед евреями. Он свидетельствует о той перемене, которую Бог произвел в его жизни. И он говорит, кем он был. Я был, я иудеянин, родился в Тарсе, Киликийском, воспитанный в этом городе, при ногах Гамалиила, тщательно наставленный в отечественном законе, ревнитель побои, как и все вы ныне. Да, я веровал в Бога, я был, но был хулитель и гонитель христиан. И что произошло? И произошла замечательная перемена в моей жизни. Мне явился Иисус Христос. И вот чудо, чудо обращения в христианство. Когда же я был в пути, и приближался к Дамаску около полудня, вдруг осиял меня великий свет с неба, и я упал. Вот встреча. Встреча с нашим Господом Иисусом Христом. Я упал на землю и услышал голос, говорящий мне, Савал, Савал, что ты гонишь? Что ты гонишь меня? И я отвечал, кто ты, Господи? Он сказал мне, я Иисус Назарей, которого ты гонишь. И вот ослепительная встреча, которая меняет жизнь человека. Она изменила жизнь апостола Павла. Он стал изгонителем, стал ревнителем, стал настоящим христианином. Результат покаяния, 10 стих. Тогда я сказал, Господи, что мне делать? Такая встреча, может не такая яркая, но эта встреча есть. Эта встреча называется в Библии «Рождение свыше». Ча всякий человек, который слышит, который встречается с Господом, у него возникает вопрос, что мне делать? Этот вопрос звучит. Он не посылает Господа, что делать Господу, а он спрашивает у Господа. Он ищет в Слове Божьем, что мне делать. Не что делать другим людям, а что делать мне. Потому что Библия это зеркало. Не для... Э, моей жены, не для моей дочери, а лично для меня. Я смотрю в нее и вижу здесь Господа и Спасителя Иисуса Христа и то, что надо мне делать. И, конечно, Бог ему сказал призвание. У тебя есть призвание. Это призвание сегодня есть у каждого из нас. Призвание, 15 стих, потому что ты будешь Богу, ему, Иисусу Христу, свидетелем, перед всеми людьми о том, что ты видел и что слышал. У нас завтра будет компания благовестия. Мы соберемся в 9.30 для молитвы, для Слова Божьего и выйдем. Выйдем на улицы этого города для свидетельства. Для свидетельства о смерти и воскресении Господа Иисуса Христа. О единственном пути спасения для каждого человека. И каждый, кто призовет имя Господне, получит спасение и дар жизни вечной. И у нас еще есть книга Иова. Ой, замечательная книга. Не знаю, сейчас мне она как-то особенно я ее читаю, раньше я таких слов не находил, ну, читайте, читайте Слово Божье. С 15 и 16 глава Иов, гонимый, страдающий, но всегда обращенный к Господу человек. И здесь 15 глава, друг продолжает его, продолжает правильное богословие, рассказывать Иову, почему человек несчастлив. И очень правильно, по пунктам, все достоверно, все Подкопаться не к чему. Приводит пример здесь богатого, гордого, нечестивого человека. И говорит, Ио, посмотри внимательно, но видишь, почему страдают люди на этой земле. Но он это говорит извне. Ио страдает внутри. Та боль сердечная, которая есть у Ио. Наверное, не пережил ни один человек, живущий на этой земле, кроме Господа и Спасителя Иисуса Христа. Говорит все правильно. Ио говорит ему в ответ. 16 глава, 1 и 2 стих. И отвечал Ио и сказал, слышал я много такого. Жалкие утешители, все вы, я тоже мог говорить так, как вы, если бы душа ваша была на месте моей, если бы вы поменялись. Хорошо, когда человек здоровый и упрекает больного. Хорошо, когда человек не болеет, не пережил те страдания, которые переживают сегодня люди, и упрекает, и рассказывает ему богословие. Посмотри на меня, я не курю, я не употребляю алкоголь, я не употребляю наркотики. Почему ты? И начинаем рассказывать и учить, учить других людей, не оказывая им сострадания. Но Иов, Иов знает, к кому обратиться. 19 стих, и ныне, вот на небесах свидетель мой и заступник мой в вышних, и это Христос. Вот к нему он обращается, и Господь дарует ему свое спасение, свое оправдание. И вывод, наверное, замечательный этих глав, что болеют, страдают и умирают все люди на этой земле, и нечестивые, и праведники. Но для нечестивых это наказание, а для праведников это испытание испытание веры и очищение нашей души. И мы помолимся нашему Господу. Спасибо тебе, Отец Небесный, за это чудесное утро, за это слово. И у нас главная нужда в Украине идет война. И мы молим тебя за наших воинов, защитников. Ты знаешь их всех поименно. Благослови, сохрани их от всякого зла верни их домой живыми. Молим тебя за наших чудесных миссионеров, проповедующих Евангелие за пределами нашей страны и за все церкви Христовы. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Сегодня в 16.30 молительное собрание, а в 18.00 в Малом Зале Библейский колледж. Да благословит нас Господь мирного и тихого дня и хороших замечательных встреч. Спасибо всем за эфир.